Так, ассаламу алейкум. Приветствую всех. Так. Это уже идут бои, я смотрю. Так. Все отлично. Ассаламу алейкум, приветствую всех. Начнем сначала, да? Так. Так. Ну, алейкум салам всем. Всем салам машал. Так, подождите. Во. Так, Маш, Воваль, Аслан, Deutschland Live. Дели салам машал хуль, Deutschland Live. Так, салам алейкум, алейкум салам. Рассуди, как найти, говорит Аслан, рассуди, кто прав из нас. О чем конкретно речь? Я смотрю здесь. Несколько тем у вас обсуждение идет. Так, Настя Хвиль, привет с Польши. Приветствую, Настя, приветствую, Польша. Так, нет, имам Алим Султанов. Имам Али Султанов говорит, что Маждада начал на ислам наезжать. Нет, это неправда. Мы не наезжаем за ислам, мы заступаемся за ислам. Как и за другие религии тоже. Каждый имеет право, да, в соответствии с нашим законом и с остальными в мире принятыми законами. Мы должны быть терпимы, толерантны ко всем религиям. Но тем более к нашей. Нет, никакой исламофобии. Не надо нам навешивать ярлыки, имам. Прошу тебя. Мы по-другому чуть-чуть смотрим на вещи, да. У нас ситуация, знаете, какая? Ну так все сплелось, да, мы оказались маленький народ, потерявший треть своего, от числа своих граждан. Мы оказались в тяжелейшей ситуации, мы остались без нашей интеллектуальной элиты, пассионарной элиты. Мы как сироты остались, на самом деле это так. И в этой тяжелейшей ситуации нами манипулируют. И мы хотим, чтобы нами не манипулировали. Наша задача не дать нами манипулировать. Поэтому если мы как-то смотрим, ищем выход из ситуации, это ни в коем случае не значит, что мы как-то ислам не любим, не верим в Бога. Даже, может быть, кто-то и не верит в Бога. Но, например, могу тоже за себя сказать, я верю в Бога и знаю, что многие вы верите в Бога. Ислам неотъемлемая часть нашей культуры, часть нашего бытия, нашего чеченского бытия. И мы будем, конечно же, защищать право всех, в том числе, конечно, и свое право. Поэтому нету здесь никакой исламофобии. Здесь так все переплелось, друзья, здесь непонятно, кто на чьей стороне, кто как выживает, как все происходит. Очень много времени и много усилий приложено. Прошло времени и приложено усилий по поводу нас покорить, запутать, обмануть. Огромные усилия приложены. И двумя фразами, там, вы лицемеры, вы не лицемеры, здесь не разберешься. Очень сложный процесс. Конечно, легко свести к минимуму и разделить, да, эти такие. Нет, я ни в коем случае не поддерживаю предателей, перешедших на сторону врага. Ну, у каждого в семье есть такие люди. И некоторые, знаете, как говорят, в наше время хотя бы один должен быть среди них.
Вот в таком положении находится весь чеченский народ. Мы в заложниках. И мы должны чуть-чуть с пониманием относиться. Да, рьяно зарабатывающие себе там, на нашей крови, на жизнь, на карьеру, убивающие людей люди, им нет оправдания никакого. И кроме суда, даже если мы их простим, если мы государство, то государство не может их простить. Да, там преступления слишком тяжкие. И мы не можем простить за пострадавшего, у кого там в семье убили человека, или 10 убили, или одного убили. Мы за него простить мы тоже не можем. При всей нашей доброте, при всей нашей человечности мы не можем. Поэтому эти люди, конечно, должны нести ответственность. Но мы не можем просто так, белое и черное. Это не так. Все намного сложнее. Также сложно выявить эти преступления, также сложно наказать за эти преступления. Очень все сложно. И поэтому надо прислушиваться друг к другу, слушать друг друга, уважать мнение друг друга. Так, давайте перейдем к вашим вопросам. Чуть-чуть поотвечаем на ваши вопросы, а потом можно будет там затронуть тему вот митингов и протестов, которые происходят сейчас в России. В Москве в частности. Так, Енья, респект из Украины. Респект Украина, спасибо. КЗ Боксинг, в Казахстане мирно все, брат. Приветствую, Боксинг. Казахстан, приветствую. Deutschland Life говорит, не отвечай на вопросы про Тумсо. Хотят нас стравить. Да, я, конечно, знаю, и для отвечать, я уже сказал, я не буду, там, если посчитаю где-то на свое усмотрение, оставлю за собой это право, где-то там что-то сказать, когда я посчитаю нужным. Но, конечно, говорить мы не будем. Сейчас все внимание должно не на каких-то 2 блогеров, да, которые там ничего не сделали в своей жизни для нашего народа, скажем так, достойного. Внимание наше должно быть сосредоточено на марше, который произойдет. Внимание, силы, все должно уйти на это. Ничто не должно отвлечь от главной темы. У нас состоится марш, пеший марш. Начнется он 6 августа 2015 года в городе Страсбурге перед Советом Европы в 11 часов. С 11 до 12 будет митинг перед Советом Европы, вот в этой части Страсбурга. После этого, после 12 часов, тронется пеший марш. Пеший марш из Страсбурга в Женеву, штаб-квартиру ООН. Мы требуем от ООН поручить, возбудить уголовное дело по факту, начать проверку. По факту начатой проверки будет ясно, будет уголовное дело или нет. Мы требуем соблюдать свои должностные полномочия и в обязательном порядке потребовать ООН начать проверку по поводу нашего заявления, поданного Сайдамином Ибрагимовым правительством Чеченской Республики Ичкерия в экзиле, общественниками, которые собирали, помогали все эти материалы. Конечно, в первую очередь это Сайдамина Ибрагимова заслуга. И вот эта процедура заявления у них находится, по этому заявлению мы просим поддержать, провести проверку. Выявят они факты, что наши доказательства, наше заявление имеет под собой основание, то они обязаны будут возбудить уголовное дело. Не выявят они нам должны будут доходчиво разъяснить, почему они отказали нам в возбуждении уголовного дела. Поэтому все внимание у нас должно быть приковано только к этой новости. Любые вопросы, любые остальное мы, конечно же, будем решать и дальше будем говорить, будем настаивать на своей правоте и на своей точке зрения. Конечно же, прислушиваясь к мнению
любой стороны, если это мнение заслуживает внимания, конечно, и принимать его к себе и соглашаться с ним тоже мы будем. Никакого тут радикализма, никакой тут крайности ни в коем случае нет и не будет. Так, поехали по вопросам. Так, мой модуль вернулся. Ичкерия Лайф. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам, Ичкерия Лайф. Машуовила. Сегодня тебе придется трудиться одному. Я так понимаю. Территория Март. Аслан, как ты думаешь, безопасно ли выходить на протесты в Чечне? И не забодают ли обычные люди, подвластные кадыровскому режиму? Ну, конечно же, небезопасно. Вы не можете протестовать, находясь в заложниках. Когда у вас в стране оккупированной установлен режим, сравнимый с большим террором, времен большого террора при Сталине, конечно же, никто не выходит на митинги. И никого мы этому не призываем. Все, кто находится за пределами оккупированной Ичкерии, за пределами вражеской России, эти люди должны проявлять. А внутри страны, конечно, тогда это должны делать русские. Они, это их страна, и им надо стоять за себя. По поводу, хотел бы обратиться по поводу вот этих бунтов, митингов, которые сейчас проходили в Москве. И люди как-то пытались что-то сделать. Во-первых, да, хотелось бы обратиться к русским революционерам. Во-первых, вам, конечно же, нужны другие лидеры. Никакие Яшины, Навальный и другие, там, у Яшина там что-то там случилось, аппендицит у него, там еще что-то где-то. Все бегут в больницу, там какой-то лидер. Это отвлечение внимания. Вам нужен независимый свободный лидер. Без независимого свободного лидера все, что вы делаете, ничто. Абсолютно не имеет никакого значения. Вы боретесь, получается, не с системой, не за свободу, получается, боретесь, а боретесь за условия содержания под стражей, да, чтобы у вас получше были условия содержания. Это все зазря. То, что вы делаете, это только лишь тренировка для ментов, для вот этих силовых органов, которые будут потом, уже подошло это время, когда на вас будут уже проводиться массовые репрессии. И это неизбежно. Вы, выходя и требуя, что вот власть плохая, часть из людей, которые уходят, понимающие, думающие люди, которые уходят, эти люди говорят там, долой власть чекистов, долой власть Путина. Это правильный лозунг, это так и должно быть. Это суть из сутей проблемы России, русского народа в первую очередь. Да? Но вы должны понимать, что когда вы такое говорите, уйти от власти, вы призываете человека умереть. Вы, может, до конца этого не понимаете, но если вы говорите Путину уйти из власти, это значит, Путин, ты должен умереть, другими словами. Другого для Путина пути нет. Либо пожизненное заключение при удачном раскладе, так как его же подельники постараются его ликвидировать, если подумают, что он предпочет почетный плен, да, в Гаагской тюрьме. И большая вероятность, что он будет уничтожен, чем будет осужден. И, конечно же, этот человек никогда не отпустит эту власть. И вы должны понимать, если вы требуете человеку умереть. Соответственно, этот человек сделает, что он может сделать. Вы все знаете, это взрывы домов в 1999 году, масса другие теракты, которые проводились против вас, русских. Ваш же президент, за которого вы голосовали, убивал. То не ради величия России, ради своих бабок и власти, которые у него есть. И вы это должны понимать. Поэтому вам нужны настоящие лидеры. Лидеры, они должны быть совестью. Без совести вы не победите. Держа чеченцев, держа другие народы, часть Украины под своим контролем, убивая там людей, конечно же, вы не можете быть сами свободными. Ваша свобода лежит через нашу свободу. Русские, я к вам обращаюсь. Без этого уж вы можете делать все, что угодно. И для этого вам нужна совесть. Ваша совесть, это очень мало людей таких, которые представляют вашу именно совесть русского народа.
Например, есть такие люди, как Борис Стамахин. Этот человек любит Россию и свою страну намного больше, чем может показаться там на первый взгляд. Он больше ее, чем самый ярый русский патриот ее любит. Поэтому вам надо бороться за освобождение вот этого человека из тюрьмы и вот таких людей из тюрем. И вот на волне вот доброты, раскрытости, вот сочувствия, раскаяния, то, что ваша страна сделала, ваш народ сделал, ваша армия сделала, вот только тогда вы получите поддержку всех ваших соседей, европейских стран, когда увидят вот именно человечность. И надо понимать, что, конечно же, вас будут уничтожать, как уничтожали нас, обзывая разными словами. Вы будете пятой колонной, вы будете американскими наймитами, вы будете там, кем угодно, подстилками, кем угодно вас будут называть. И вас будут сажать и уничтожать. Без этого ваша страна, ваш народ, как народ, нация, обречены. Так что вот мое обращение к русским революционерам. И у вас есть достойные люди. Я знаю, я не хочу называть эти фамилии, чтобы у них не возникло и так проблем, хотя они и так ходят на острие ножа. Недавно была убита питерская правозащитница, активистка, которая выступала за целостность Украины, за прекращение войны в Украине. И так много у вас людей убито и будут убивать. Тяжелое положение, вы запустили сами эту ситуацию, вы просто своей безалаберностью, своей, прямо скажу, трусостью позволили вот это довести вот до этого состояния. Так что, господа, вот такие вот дела. Поехали к вашим вопросам. Так, Игорь Микеладзе, Стамахин, это Труе, чистый анархист. Он не страну, он свободу любит. Но только получив свободу, только в свободном обществе, только в таком случае могут русские развиваться, могут другие люди развиваться. Только имея свободу, можно достигать каких-то высот и результатов. Ну или гнобя свой народ, как это делал Сталин, своровать у немцев какие-нибудь технологии, там, да, очередной войной, забросав трупами, и чуть-чуть сделать прогресс. И опять вот к чему вернулись, к тому вернулись. Поэтому, конечно, свобода первична. Она первична для всех. И для русских, и для чеченцев, и для украинцев. Аслан Керимов. Аслан, можно призвать так называемым российскими революционерами, оппозиционеров, всех, кто против нынешней власти России, к этому нашему маршу и так далее, и тому подобное. Да, конечно, мы вот, обращаясь не только к русским, ко всем обращаюсь, но в том числе и к русским, поддержите нас, Кощеева смерть, Кощеева игла путинская находится в чеченском вопросе. Он над нами совершил геноцид. Этот геноцид совершен на глазах всего человечества, всего мирового сообщества. И вы прекрасно знаете, и если взрывы домов 99 года, которые послужили поводом к войне против нашей страны, убийство ваших граждан, русских граждан, женщин и детей, этому нет оправдания. Ни под каких, ни ради каких-либо условий можно убивать женщин и детей. Если вы этих людей вместе с нами поддержите, а это основа основ, это самое главное, то все решения, которые принимались с того момента, да, это будут являться незаконными, так как само восхождение на президентский пост или трон царский царька Шарикова не будет полностью аннулировано, не будет иметь никакой юридической силы. Соответственно, это является для вас, для русских, очень важной темой. Конечно, мы вам не доверяем, буду откровенен. Конечно же, есть много повода вам не верить. Но безвозмездно, как мы поддерживаем сейчас Украину, не вмешиваясь в наши дела, чисто от души, как говорится, если вы нас будете поддерживать, конечно же, мы вам будем рады вашей поддержке. И вам завтра
Когда вы в конце концов созреете, а если не созреете, вы просто произойдет полное разложение русской нации и российского государства, то у вас будет, ну, печальный конец, да, и вы все несете ответственность наравне со своим правительством, со своей армией, вы несете, как избиратели, несете ответственность за то, что вы сделали в Украине, в Грузии, в Ичкерии, на Кавказе в целом. Так, Майкрофт Фрост. Салам алейкум, Асна. Я националист. Многие не разделяют нацизм и национализм. Разделяешь ли ты эти понятия и что для тебя национализм? Лично для меня это преданность в первую очередь своему народу. Ну, я бы себя не назвал националистом, я бы назвал бы себя, ну, не знаю, не буду себя никак называть. Надо быть преданным не народу, а своим гражданам. И вашим соседом может оказаться цыган, еврей, араб, без разницы. Вы все должны быть одинаково относиться к этим людям. Из-за того, что он говорит на другом языке или исповедует другую религию, мы не можем разделять людей. Но беречь свое, да, чтобы знать, от кого мы произошли, это ценно, это дорогого стоит. Многие народы потеряли это. И мы, чеченцы, которые в какой-то степени при всей вот этой сложной ситуации, хотя мы тоже многие потеряли, при этой сложной ситуации, мы должны хранить вот именно свои культурные, родственные отношения. Нам Всевышний говорит, что мы должны сохранять родство и оберегать его и гордиться. Ну, гордиться не так, что вот я знаю 7 отцов своих, 14 отцов своих. Ну и знаешь, и что? Надо знать, кем они были, что они делали, чего они добивались в своей жизни. Это очень важно. И, конечно же, национализм, ну, это такое размытое понятие, да, национализм, любить свою родину, особенно в нашем положении, ну, это просто жизненно необходимо, да, сохранить свою нацию. Тем более, если мы любим свою нацию, у нас есть, соответственно, мы поддерживать в том числе и нашу угнетенную, угнетенный народ. Так, когда вы пишете, Асан, ответь выше, вы мне лучше сразу пишите, повторяйте лучше вопрос. Голос рая, пеший марш. Да уж, дожили. Мусульмане просят помощь у христиан, как будто в мире больше мусульман нет. Получается, мы не нужны никому, даже мусульман. Может быть, мы недомусульмане, не в обиду. Ну, ничего тут дожили или не дожили, я в этом ничего не вижу. Да? Это международные институты, в которые входит очень много государств. И ничего того, что вот ты тут увидел, что мы именно у христиан просим, не надо делить людей на христиан, не христиан. Есть государство, есть государственные интересы. Мы должны учитывать наши государственные интересы. И мы должны учитывать право. Оно надгосударственно, оно очень важно, оно объединяет все эти народы, чтобы мы не жили в войне, чтобы мы не скатывались к тому, что ты христианин, ты мусульманин, и ты неправильно молишься. Потом мусульмане между собой начинают как-то делиться, христиане начинают между собой делиться. Мы уже дожили до определенного этапа развития человечества, когда много лет воевавшие между собой европейские страны, Франция, Германия, Англия, другие государства, ну все тут, все друг с другом перевоевали. Эти страны живут без границ. Понимаете? У них нет границ даже. У них не происходит на границе бытовые конфликты. Это моя земля, это твоя земля. Они соблюдают закон. Мы должны научиться соблюдать закон. И воспитывать в себе правовую культуру. Поэтому, я думаю, это не совсем голос рая, то, что ты говоришь. Голос рая нам говорил бы другое. Так, Рубати Мицаева. Дудаев лидер свободы, Басаев герой чеченского народа. Да, Рубати, совершенно верно. Так,
Люминор, я тебя заблокирую. Такое нацистское высказывание про цыган и других мы, конечно же, не потерпим. Это автоматический бан. Приравнивается хуже, чем мат. Вольный путник. Аслан, тебя власти Российской Федерации или власти Чечни преследуют, или ты просто иммигрант? Власти Чечни у меня есть только одни. Это мое правительство. С ними я, правительство Ахмеда Закаева, с ними я в отличных отношениях. Поэтому они меня не преследуют. Власти Российской Федерации меня преследуют, мне угрожают и при удобном случае меня заткнут, если у них это удастся. И я политический иммигрант. Я из-за своих взглядов выехал из Российской Федерации. Ваша 95. Джахар это тот человек, который опередил свое время лет на 100. Преклоняюсь перед его интеллектом и высоким уровнем мышления. Полностью с тобой согласен. Как найти? А ничего, что, крича шариат, сами-то живут под христианами и тут, и там. Сами не могут защитить своих детей, когда забирают в дом. Да, я много раз об этом говорил, еще раз скажу, еще много раз, наверное, придется это сказать. Приезжая сюда, в Европу, вы можете обратиться в немусульманский суд, нанять немусульманского адвоката, отстаивать по немусульманскому уголовному или там, миграционному кодексу свои права. И после этого говорить, что в Чечне надо установить шариат. Господа, дайте этому народу, чеченскому народу, тоже вздохнуть, как вы здесь нашли себе место, в передышке отдохнуть, набраться знаний, набраться сил, набрать некоторые веса, имеется в виду живого человеческого веса. И дайте им тоже право, дайте им 5 лет, 10 лет, 20 лет, 50 лет, в конце концов, чеченскому народу. Также защитить Международного института, мусульманский институт, свои права, получить место в ООН, стул, вот, на котором они вот будут сидеть, восседать. Один хотя бы, два наших представителя будут находиться в Организации Объединенных Наций, куда ходят все, и мусульманские, и немусульманские страны. Давайте исходить из реальности, да? Майкрофт Фрост. Очень интересно. Ты сказал, что знаешь 14 своих отцов. Например, живущий ранее всегда, кто он был, у которого у тебя есть информация. Очень интересно. Не, я привел пример. Я сказал 7, 14. Я не сказал, что я знаю 14. 7, 8 я, наверное, знаю. Сейчас по памяти даже. Но сейчас мы не будем перечислять. У нас есть записано, мы там сохраняем. Пытаемся узнать, кто чем занимался, кто там где воевал, где кто бизнесом занимался, да, какой работой занимался. Так что вот так вот. Аслан Сюрдик Йоля говорит 1.14. Что ты думаешь по поводу того, что Басаев и многие другие, как говорят, были работниками российских спецслужб, и твое отношение и к Басаеву и Гилаеву интересно. Конечно, говорили, про меня говорят, и про Закаева будут говорить, и про всех остальных будут говорить. Ну а что им еще делать? Дискредитация, ложь, обман – это чисто ФСБшная российская тема. Конечно же, они это будут говорить. Но ни Басаев, ни Дудаев не были агентами. Нету ни одного такого задания, куда посылается агент, и он должен наверняка погибнуть. И перед ним погибают десятки других людей, агентов тоже, якобы. И он продолжает нести эту службу верой и правдой этому русскому народу. Нет такого. Это даже никакому критическому мышлению не поддается. Если Дудаев был агентом, его убили, то Басаев должен был подумать, а вдруг меня тоже убьют? Какой интерес, да?
Ладно, бандюги в городе живут, у них там казино, развлечения, деньги, там алкоголь, наркотики. Они хоть как-то свою жизнь прожигают. А в лесу, в горах находиться, зная, что ты и так умрешь за Россию, матушку, которая потом тебя убьет. Ну это ну просто сверхглупость. Басаев, Гилаев – это наши герои, легендарнейшие личности. Они вписали золотыми буквами свои имена. Были ли ошибки? Конечно же были. У кого их нет? Были разные попытки вывести ситуацию, вырулить из сложившейся ситуации. Но эти люди никакие не агенты. И для чеченского народа, лично вот, можно говорить отдельности, для меня Басаев не герой, для меня Гилаев не герой. Но для всего чеченского народа в истории эти люди пожертвовали всем, что у них есть. Им талантом, и силой, и родственными жизнями, и своими жизнями. Все отдали на этом пути. Поэтому, конечно же, они герои. И останутся для чеченского народа всегда. Кто бы что ни говорил. Так, Леди 1974. Аслан, я читала в интернете, что на тебя в 2015 было совершено нападение с ножевым ранением, после чего ты был вынужден уехать. Если можно подробнее. Ты из скромности не говоришь об этом. Ну, в интернете об этом все есть. Я бы не хотел бы об этом говорить. Так, Аслан Керимов. Что все чушь, что Басаев, Дудай, агенты спецслужб, это все говорят судьбой обиженные. Ну, не то, чтобы судьбой обиженные, это говорят враги, чтобы дискредитировать их, понимаете? Если это был искренний человек, который старался во имя не своих личных целей, да, но возьмем Джохара Дудаева. Джохар Дудаев был генералом. Если бы он сказал бы, ребят, давайте вы свою эту независимость оставьте, я поеду, короче, там, договорюсь, то тогда бы было с нами уже быстрее не сформировавшееся государство было бы уничтожено. Они сформировали государство, они не сдали это государство, они умерли за нашу свободу и независимость, чтобы мы жили как нам, мы как народ посчитает, как говорил Джохар, посчитает его величество народ. Эти люди, которые могли устроиться, как сейчас Евкуров, замминистром обороны, министром обороны, там, ну кем угодно, ну смотря какие заслуги он бы сделал бы. Вырезал бы там все свое окружение, Дудаев, допустим, да, всех своих пассионарных, патриотично настроенных своих товарищей, как это сделали кадыровцы, там, Кадыровы и вот эти лорды, морды и всякая вот эта шваль. Если бы он так поступил бы, он бы занял бы и президентом остался бы, и был бы героем для России, ему дали в Героя России, ему дали в министерский, он заслужил точно министерский. И по интеллектуальному уровню сегодняшнему пехотинцу он не чита. Но человек, который имел огромный опыт, возможности, отказался от всего. Сказал, я умру где-то в окопе, где-то на передовой вместе со своим народом. В военной форме, уставший, недоспавший, недоевший. Я отдам свою жизнь, если это суждено будет. И отдал эту жизнь. Вот и все. Не надо считать, что эти люди были глупее, а мы, которые остались живых, стали умнее. Deutschland Live. Аслан, почему Удугов, Закаев пошли против Масхадова, а дружили они с Березовским почему-то? Ну что значит дружили с Березовским? Ну, в любом обществе есть оппозиция. Когда мы получили свободу, да, хотя она была мнимая, хотя войска только вывели и ничего не закончилось, любой чуть-чуть анализирующий человек понимал, что они вернутся. Но были и провокации, были, я не могу сейчас осуждать или обсуждать это, многие детали я не знаю. Я знаю, что некоторые вещи, на которые мне говорили про Закаева, а потом в общении с Ахмедом Закаевым у меня изменилось мнение на определенные там вещи, которые мне преподносили как чуть ли это не измена Родине, чуть ли это не предательство, там всего такого.
Поэтому они товарищи, они вместе были. Были ли ошибки? Конечно, они были у всех, как я говорю. Ошибки бывают у всех. Ошибки не бывают у того, кто ничего не делает. А кто-то что-то делает, обязательно бывают ошибки. А дружили они с Березовским или нет? Ну, Березовский тоже был, как бы, контакты налаживал с нашей стороны. Тоже попал в опалу Путину. И было общение, он тоже, как говорят, был убит. Хотя я не до конца верю, что он был убит. Но была вот такая вот ситуация. Ну, надо идти дальше. Смотрите, мы не должны придерживаться Закаева там, личности, да? Мы должны придерживаться идеи. Какую несет этот человек идею? Этот человек может выпивать, этот человек может там быть там хулиганом, еще каким-нибудь. Но он должен быть беззаветно предан этой идее. И мы, которые смотрим на это, мы должны поддерживать идею, а не вот человека. Да? Только у нас так это, вот этот человек, который вперед, да, требования должны быть, но они не должны быть больше, чем к самому себе. У нас этот человек должен чуть ли не святой быть, у него должны быть крылья, нимб должен быть над головой, и он должен там с одного митинга на другой перелетать, а не переходить на облаках. И мы должны понимать, что есть разные люди. Лучше выпивать, говорит Маждада, чем лицемерить. Абсолютно с тобой согласен. Чем врать и лицемерить, лучше, в конце концов, пророк Делия Саламхульцин сказал, что врущий не из нас, а не тот, кто выпивает не из нас. Хотя это очень большой грех, и я никого к этому не призываю. Так. Так, крестьяне или христиане? Ну, крестьяне, это которые в поле работают, а христиане это религия. Эрика Шим. Ребята, не переживайте, говорит, так сильно. Операция «Анаконда» скоро завершится. Пентагон такие вещи не спускал никому. Бензоколонки тоже. Я полностью согласен, полностью поддерживаю. Рубайте Мицаева. Закаев Ахмед до последнего был предан своему президенту Масхаду. Аслан Масхада был введен в заблуждение, известные братья. После Аслан в этом сам признался. Вопрос был о переговорах ловушки. Да? На сегодняшний день я могу свое мнение сказать. На сегодняшний день, при всем тяжелейшем положении, в котором мы оказались, то, что у нас есть вот Ахмед Закаев и его единомышленники, его товарищи, его соратники, это Божья милость, которая была нам оказана, что вот наши усилия, труды просто не ушли в песок. Эти люди сохранили это. Как могли сохранили, да? Если бы мы все оказались бы рядом, мы все бы держались бы вот этой единой позиции, поддерживали беззаветно, искренне, не желая себе ничего взамен, ни хорошего слова, ни славы, ни медалей, ни денег, ничего не желая. Искренне, беззаветно, если мы поддерживали, я уверен, сегодняшнее положение нашей страны было бы лучше. Здесь, находясь здесь. Мы каждый можем выделить 5-10 евро каждый раз с карточки, чтобы автоматически списывалось. Это не затруднит никого абсолютно. Не говоря уже о том, что выложиться на все 100. Посвятить все свое время, мысли, усилия, жизнь свою этому делу. Но мы как бы можем только требовать. Давай, там, меня задержали где-то. Ахмед Закаев, давай, вытаскивай меня. Ахмед Закаев не правозащитник, у него нет ресурсов сказать, так, давай 5 правозащитников срочно на выезд, освободите этого человека. Этого нет, потому что нет нас. Наше гражданское общество разобщено. Благодаря разной вот этой влиянию вот этой наших врагов.
Салахадин 5N7N. Ну, у тебя ник. Асна, я изменил свое мнение о тебе в лучшую сторону. Ты намного трезвее ситуацию оцениваешь, чем некоторые блогеры. Это я понял сейчас, послушав тебя. Ну хорошо, хоть послушал. Вся проблема в том, что не слушают и говорят. А когда начинаешь слушать, ну давайте обсуждать. Я же для этого говорю. Давай сделаем эфир. Поговорим спокойно, люди рассудят. Я не прав, я признаю. Валлахи, мне хватит мужества признать свою неправоту. Валлахи, хватит. И я это делаю абсолютно не для себя. Я здесь сижу не для себя. Ну, некоторые не хотят. Вот там. Ну ладно, время покажет. А так все идет отлично. Территория Март. Аслан, знаешь ли ты, какова сегодня ситуация в Ингушетии после увольнения Евкурова? Ну, особо новостей таких нет, задерживают. Вот недавно женщину задержали, да, которая принимала участие в координационном совете вот этих митингов. Много ребят, парней уже сидят, будут сроки. Ну, если ингуши, общественность ингушская расслабится, то я думаю, сроки будут большие, и многих вытащить не получится. И они могут сесть. А то, что сменили Евкурова, ну, сменили начальника тюрьмы на другого начальника тюрьмы. Я этого ингушам не желаю. Я ингушам желаю свободного, независимого государства. Может быть, нашего совместного, как здесь в Европе, когда у нас границы будут открыты, у них будет свой президент, у нас будет свой президент. Я желаю свободы. Я не могу другого своим братьям желать. Ни ингушам, ни дагестанцам, ни всем другим. Конечно же, должны люди созреть и требовать. Но для этого должна созреть ситуация. Рубайте Мицеев. Аслан, достаточно то, что Закаев не стал в ряд предателей. Абсолютно верно, Рубайте. Я абсолютно убежден, если бы сегодня Закаев приехал бы, как признающий, да, сейчас его признают, у него есть много товарищей, приехал бы в Чечню, сказал бы, не подписывал бы с Илларионовым договор Масхадова, да, подтверждающий намерения русских и чеченцев придерживаться вот этого договора о мире, а поехал бы в Чечню и сказал бы, капитулирую, вот давайте, я вернулся и все, я готов быть вовеки с великой недоимперией. Я думаю, Ахмед Закаев получил бы десятки миллионов долларов, отличное место, и у него было бы с пенсией все нормально. Но и не каждый, тот, кто обвиняет сейчас Закаева, удержался бы от этого соблазна, между прочим. Находиться на чужбине, всегда быть на острие, где тебя могут в любой момент убить там и новичками, и полониями, и просто киллерами, и так далее. Человек мог бы свою старость дожить в почетном плену, да, не дай бог, конечно. Поэтому не сдался и сдаваться не собирается. Альхамдулиллах. Аслан футболку с гербом забыл. Нет, не забыл, надо было ее одеть. Я в следующем стриме обязательно одену. Ичкерия лайф. Деверей спойлон, да аса йойлай. 1.14. Асна, если отсоединимся, то ты за шариатский суд, за шариатское право. Судя по твоим речам, не очень. Как мусульманин может этого не желать? Я желаю того, что желает мой народ. Мой народ желает, избрал мое руководство моей страны, избрали себе, приняли себе парламент, президента в соответствии с конституцией нашей страны. Жили ли мы, защищали ли мы, жили ли мы по мусульманским обычаям, праву? Конечно, мы жили. У нас в случае чего ты мог всегда обратиться в шариатский суд и решить. И оно ничего этого не противоречит. Я за то, чтобы наша страна не сводить к тому, что вот шариатский суд, шариатское право. Я за то, чтобы наша страна вошла в международное сообщество, чтобы мы получили место, стул. Вот для меня важен вот этот стул, на котором вот я сижу, чтобы он находился в ООНе. Да?
и чтобы мы представляли наравне со всеми признанными народами на земле, представляли нашу страну, наш представитель там находился. Также, чтобы у нас были технологии, чтобы у нас было развитие, чтобы мы не жили в каменном веке, и мы развивались, чтобы мы получали образование всех. Я к этому так подхожу. И это ни в коем случае не ущемляет ислам. В моем понимании, я за ислам, я за мусульман, я также и за все другие народы и национальности, которые имеют право находиться на нашей земле. И наша система этому не противоречит. Вот за что я. Мы слишком упрощаем. Упрощать легко. Надо исходить из реальности. Так. Маждада. Как-то в эфире Тумсо сказал, что не признает власть Ичкери. Мне как-то фиолетовое мнение. Просто мне интересно, какую он власть поддерживает. На мои вопросы он не отвечает. Я в игноре. Ну, он ИГИЛ поддерживает, наверное. Я больше не знаю, что он там поддерживает. Так. Что-то я вот зачитался вашими между собой общениями. Так, здесь я выключу, чтобы не отвлекаться. Я тогда перемотаю. Волк морской. Зря ты ляпнул про ИГИЛ. Я не ляпаю, волк. Я говорю, что я думаю. Да, можно это называть по-разному. И это не значит, что человек искренен. Это тоже учтите. Я не собираюсь перед кем-то там зря не понравится, не понравится. Я говорю то, что я думаю. Каждый имеет право. Я нахожусь в свободной стране. У меня есть право говорить свое мнение, и я его говорю. Несмотря ни на что. У тебя есть такое же право сесть и говорить то же самое, что ты посчитаешь нужным. Трудно ли это? Да, это нелегко, но это возможно, как ты видишь. Поэтому говори свое мнение. А то, что называется это как-то по-разному, там, ИГИЛ это называется, или еще как-то называется, Хавариджи это называется, мне как фанатики, фанатизм это называется. И это может быть как внутренний, искренний фанатизм, а также это может быть наиграно для манипуляции. Я считаю, там манипуляция. Поэтому это мое мнение. И время покажет, кто из нас прав. Так, Рубати Мицаева. Аслан, тут турки, как и у нас, у них разные тарикаты. Но когда в одну мечеть, ну ходят в одну мечеть, неужели нельзя жить в дружбе всем, кто поддерживает хаджи мюридиста и те, которые против этого, но делают намаз? Конечно, мы должны абсолютно быть толерантными друг к другу. Без этого мы не построим государство. Ну вот так бросят спичку на нас, и мы будем друг друга убивать. Хаджи мюриди, вахабисты, гуняды нагибош. Нам нельзя делиться. И люди, которые приходят и говорят там, это вахабисты, с ними нельзя. Или там, это хаджи мурад, это хаджи мюриди, тоже нельзя. И там смеются над ним. Это тоже нельзя. Мы должны научиться сосуществовать. Без этого мы не можем. Да? Мы одна нация, одно государство. Мы не можем это делать. А так, вы лицемеры, мы не лицемеры, мы чисты от вас. Это... Но это только можно умалишенный говорить. Так, Тагир Муртазалиев. Аслан, прикинь, там в России на Сибири путинские продали лес около 20 миллионов гектар. Теперь подожгли и спишут все на пожар. Опять обокрали русский народ. Это будет и продолжаться, пока путинские у власти. Да, совершенно верно. Я допускаю, что подождали, пока хорошенько там лето наступит, наступят
теплые времена, и взяли и слили. А знаете, еще есть такая тема, они запускают вот эти космические корабли там в воздух, там спутники, там все такое. Так вот, когда они это делают, там же там затраты, там миллиард долларов, там 10 миллиардов долларов, там, да, у них там затраты идут на это, ну, условно говоря, 10 миллиардов. Ну, миллиард, допустим, они затратили на ракету. И вот загрузить туда надо все как положено, это вывести там на орбиту там и так далее. Тебе спутники дают, эти спутники те же американцы могут тебе дать, чтобы ты их вывел на орбиту. Ты берешь эти спутники, забираешь, все разворовываешь, запускаешь эту ракету, она взрывается. И в итоге получается, что застраховать-то там, у тебя обошлось там все это дело там в 500 миллионов, да, или там миллиард, а застраховано у тебя там на 3, на 5 миллиардов. Плюс у тебя спутники, которые ты спер, ты их потом можешь там как-то использовать, там, копировать их или еще что-то делать. Ну, короче, со всех сторон профицит, короче. Это такое русское ноу-хау, да? Везде наколоть, обмануть. Продал лес, ну все, сжег лес. Продал там танки, снаряды, там все такое. Взял воинскую часть, поджег. Все сгорело. Ой, извините. Это сплошь и рядом. Так. Те же, которые не принимают решения в соответствии с тем, кто не спасал Аллах, являются неверующими. Трапеза 44. Азери Турку. Да, я полностью с тобой согласен, конечно. Если ты не придерживаешься своей религии и то, что тебе сказал Всевышний, и ты придерживаешься другого, то ты, конечно же, ну, если исходить из этого, то ты, конечно же, тогда являешься неверующим. Да, ты веришь там в это. Но есть разные обстоятельства. Пророк подписывал, например, отказался писать, что он пророк, да, потому что та сторона попросила не писать это, потребовала даже писать. Так, есть ли эфир? Началось, да? Так, запись идет? Так, вроде бы идет. Скажите. Так, я перемотаю, тут очень много. Идет запись. Сейчас нормально. Хорошо. Поехали дальше. На какой вопрос, Deutschland Live? Сейчас я посмотрю. Ты мне сразу задавай этот вопрос. Я видел. Почему Тумсо сказал, как угроза покажет вашу переписку? Пускай показывает. Там, это же переписки я тоже могу сидеть и говорить. Он сказал, что если я буду врать, у него есть переписка, он сказал. Я не собираюсь врать. Ни по отношению него, ни по отношению к кого-либо. Я здесь говорю правду, как я ее вижу. Это моя реальность. Я говорю эту правду. Видите, там вот эти манипуляции, вот эти вещи, не все понимают, как это говорится, делается и искажается, да, действительность. У меня все есть там, у меня тоже все есть. Я отвечу за каждое свое слово. Ну, я говорил с ним как с товарищем, с другом, когда общался. И в чем-то соглашался, в чем-то не соглашался с ним. Мы обсуждали. Так, давайте не будем о нем, просто это лишняя трата времени, да, просто есть такие обвинения, я по ходу буду высказывать, а так лучше не спрашивайте. Так, антитеррор чирей. У меня на улице они есть. Как их нету? Есть в деньях пачками вижу. Валлах, бух-дух.
больше. Кто есть? Я не понял. За доказанную измену мужа камнями забивать будем в нашем отдельном государстве. Мы будем делать все, что прописано в нашем уголовном кодексе. Да, мы примем уголовный кодекс и все будет. Я лично, если я как-то смогу заявить свой голос, и сейчас я его заявляю, я буду ратовать за то, чтобы у нас не было смертной казни вообще. Смертная казнь должна быть заменена на пожизненное. Пускай этот человек, мы как гуманные люди, дождемся его своей смертью, своей смерти. Но в соответствии с исламом за убийство должны простить родственники. Если эти родственники прощают, вплоть до освобождения этого человека, если родственники простят убийцу. Но, конечно же, ни в коем случае я не могу поддерживать вообще смертную казнь. Я ее за замену. Потому что бывают судебные ошибки. И я бы не хотел бы, чтобы невиновный хотя бы один человек был убит из-за этого. Так, поехали дальше. Вильпес инкульта. Нет, нельзя вводить смертную казнь. Не мы даем жизнь, и не нам ее забирать. Да, я считаю, что было бы более гуманно. Этот человек находится, у него просто отсрочка. Просто отсрочка. Ни пыток, ни применение физическое какое-то, тем более применение пыток. Ни в коем случае этого нельзя делать. И просто я считаю, что таких людей просто надо изолировать от общества. Они должны лишиться пожизненно возможности общаться с нормальными людьми. Демократической Америке смертная казнь. Да, ну демократической Америке, в некоторых штатах, Америка это же 50 государств, да, даже 51, можно сказать, 50 государств. Эти 50 государств имеют, каждый, кто-то что-то имеет на своей территории, да. В некоторых категорически запрещено ношение оружия, в некоторых оно разрешено абсолютно, в некоторых смертная казнь запрещена, в некоторых она разрешена. И, конечно же, это негуманно и неправильно, но они придерживаются своих законов. Если же наш уголовный кодекс, наше руководство, юридические комиссии, там, какие будут принимать уголовный кодекс, скажут, что смертная казнь нужна, ну, я не могу заставить не делать. Это мое мнение, мое частное мнение. Я бы не хотел, чтобы была смертная казнь. Так, так как найти? Хейна, при чем тут бить камнями или такие провокационные вопросы? Неужели не важно то, чтобы не убивали наших ребят, чтобы мы стали свободны? Да, но этот вопрос может быть провокационный, этот человек может быть провокатор. Но мы должны отвечать на эти вопросы. Мы говорим свое мнение, и мы должны отвечать и показывать нашу точку зрения, не только, мы же специально по-русски говорим, не только для чеченцев, а для всех остальных. Поэтому пускай провокаторы будут, но если они задают в рамках, без оскорблений вопросы, мы должны на них отвечать. Ну, по нашему желанию, конечно. Так, Алекс Викинг. Аслан, как думаешь, скоро Россия развалится? Хотелось бы верить, Алекс Викинг. Я очень на это рассчитываю. Но то, что это произойдет неизбежно, это, в это десятилетие, да, в 20-е годы, год, два, три, 5 лет, это однозначно. Другое дело, насколько мы ускорим этот процесс. Мы должны приложить усилия и развалить фашистскую Россию. Она должна перестать существовать. Это должен быть четкий план. Да, мы хотели создать свое государство, никого не трогая, никому претензий ни территориальных, ни к Ставрополю, ни к Дагестану, ни к Ингушетии не предъявляя, оставляя территории и там, и там, и там, и везде, и ничего не трогая. Мы хотели просто жить. Нам не дали. Мы попробовали объединить весь Кавказ. Не получилось, весь Кавказ нас не поддержал, хотя сотни и тысячи парней
с других наших соседних республик погибло, пытаясь, да, сделать, то остается один единственный способ развалить фашистскую, шовинистскую, великодержавную империю, империю зла, которая была, есть и остается. И сегодня ситуация изменилась. В весовой категории посильнее парень теперь начал давить вот эту имперскую Россию. Наша задача всячески помочь этому покрепче парню, да, звездно-полосатым флагом, додавить вот эту красную ГБшную чуму. И это будет и для американцев хорошо, и для европейцев, и для украинцев, и для всех, кто жил на постсоветском пространстве. И также для самих русских и россиян. Поэтому, если ждать, то будет долго. Но если поторопим, будет быстрее. Так, что вы тут говорите? Не Вагнер. Ичкерия ответственна за нынешнюю власть Чеченской Республики? Ответь. Отвечаю, конечно, не ответственно. Только из-за того, что вас голодный медведь захотел съесть, ваша вина в этом есть. Скормите вот своим медвежатам, которые требуют, вот это русский народ, я имею в виду, требуют, да, этой крови, зрелищ, уничтожения, унижения. Мы в этом виноваты. Только лишь за то, что мы хотим жить в своей стране. Крымские татары виноваты, или там украинцы виноваты в целом, украинцы виноваты в том, что Путину захотелось остаться у власти, и что надо скормить этому людоедскому народу, да, который идеология фашизм является основной. Пока вы это русские не признают, пока будут воротить нос, вот он нас назвал людоедом. Да, ваша большая часть вашей культуры нацелена на уничтожение чужой культуры, уничтожение чужих народов. Пока этого не произойдет, вы не сможете ни сами стать свободными, ни другие не будут от вас дышать свободно. И, конечно же, мы не виноваты в том, что русскому народу, у которого нефть упала, там начинались проблемы, и захватить Крым понадобилось отвлечь русский народ. Им кинули эту кость. Да, многие сейчас понимают, что их накололи, обманули. Да, начали понимать. Реально сделали соучастниками. Сделали вот психоз такой, ввели на людей. Но при всем при этом нашей-то вины в этом точно нет. То, что ваша власть захотела, и вы поддержали эту власть, это ваша вина. Нашей вины в этом нет. Да, у русского народа есть смягчающие обстоятельства, то, что он обманут. И они могут сказать и будут говорить, нас обманули. Но при всем при этом надо понимать, меня бы они не обманули бы, потому что во мне нет этой имперскости, вот этой фашистскости. Меня они не смогли бы обмануть. Ну, красиво говоря, имперцы, великие имперцы. Лежа под забором собственной лужи, великий имперец. Deutschland, Аслан, интервал, я не провокатор. Я не имел в виду тебя, Deutschland. Я не говорю, что ты провокатор. Я там другой был вопрос. Про забивание камнями. Так. Леонид Дедуль. Ты понимаешь, твоих братьев-мусульман США захватила и устраивает там разные способы уничтожения людей, плюс держит 2 концлагеря. Не надо врать, Леонид. Из-за наших братьев-мусульман вот тебе точно не следует лезть и нам рассказывать, как бедных наших братьев убивают. Ты лучше вспомни, как вы убиваете наших братьев-мусульман. За это надо говорить. То, что делаете вы, не сделали американцы. И никогда не делали то, что делаете вы. Были ли преступления? Были преступления, были неправильные, ошибочные действия. Конечно, были. И это надо признавать, и мы будем это признавать. Мы ничего не стесняемся и не боимся. Но то, что делала фашистская Россия, не сделала ни одна страна против мусульман. Да?
всегда убивали. Не знаю, о каких двух концлагерях ты говоришь, но концлагеря вы устроили в моей стране, в Ичкерии. Вы там пропускали через мясорубку людей. И вы, у вас нету права даже говорить, не то что за американцев, вообще за кого-либо говорить. Но я могу сказать, что вот есть примеры там где-то там Саддама Хусейна, тирана, он мусульманом, его можно назвать, ну, так же, как Кадырова можно назвать мусульманином. Да, он соблюдает там какие-то это, может быть, там где-то в душе верит. Но также и Каддафи можно назвать таким же мусульманином. Это люди узурпаторы, они делали из религии инструмент для удержания своей власти. Их свергли, да, было такое дело, да, погибли много людей при свержении. Но давайте возьмем пример Югославии. Босния, Герцеговина, боснийские мусульмане, которых убивали. Возьмем косоваров, косовских албанцев, которых убивали. И если бы не Америка, и если бы не четкая воля Соединенных Штатов Америки, то же самое, геноцид устроили бы и забыли бы. Но получилось так, что вот эти преступники, сами сербы их отлавливали и передавали в Международный уголовный суд в Гааге. И там свой конец, бесславный конец, двое точно нашли. Один как бы отравился, хотя я так считаю, что это даже было не отравление, а там, его там как-то вывели. Но это не важно, вроде отравился. И остальные тоже будут найдены и наказаны. Поэтому давайте вы будете за собой следить, а не за американцами. Так. Анзор Рено, если какой-нибудь подонок вырежет какую-нибудь семью с целью наживы, выходит, к нему нельзя применять смертную казнь. Нет, нет, Анзор Рено, это только лишь мое мнение. Я бы хотел бы вот эти убийства свести в нашем благороднейшем обществе, которым я считаю, да, наш чеченский народ, вот в этом благороднейшем обществе свести прикасание друг к другу, словесное оскорбление друг другу, нанесение ударов, поножовщины, убийства, я бы хотел бы свести это на нет, чтобы мы стали очень добрыми друг к другу, чтобы мы стали братьями, настоящими братьями друг к другу. И только когда вот государство проповедует, исповедует, призывает вот к такому действию, то только тогда наступает. У нас слишком вири вахариваем болох ячабат. И я бы хотел бы, или мораторий на смертную казнь вести, да, что вот пока он будет сидеть, это же не значит, что его простили. Он будет сидеть в одиночной камере всю свою жизнь. И когда-нибудь он умрет. В этом мире его уже нет. Он навсегда заточен. Это тоже надо понимать. Но это принесло бы пользу нам, да, чтобы наше общество стало добрее друг к другу. Мы не должны не то что там, убивать друг друга, даже докасаться друг до друга мы не должны. Вот так мы должны друг друга уважать. Это, кстати, очень по-мусульмански. И именно так религия велит относиться к мусульманам. Тим Брайт, Аслан, ты же понимаешь, что без мощного прессинга западных стран Путлера не свергнут. А многие политики Европы, да и Америки, тоже заинтересованы финансово в путинском режиме. Да, я понимаю, конечно же я понимаю. Я знаю, что невозможное возможно. И мы обязательно этого добьемся. Но знаете, западные страны, которые здесь есть, многие не понимают. Но здесь очень много адекватных людей. И наша задача каждого, в том числе я возложил на себя вот эту обязанность, доносить эту правду, как я ее вижу, как я ее могу. Если появятся другие люди, которые это будут делать лучше, больше, качественнее, профессиональнее, я всячески буду поддерживать таких людей. И мы должны это делать. Мы должны стать теми хорошими людьми, которые против плохого. Если мы ничего не делаем, то зло будет торжествовать. И Путин не вечен. Он уже ему 67-68 лет. Этот человек уже старый.
Это вообще ноль. Мы должны именно так относиться к нему. Это военный преступник, который должен быть наказан. Это не великий царь, великий там стратег. Это обычный вор, это обычная подзаборная шелупень. Вот кто вот этот Путин. И мы должны именно так к этому относиться. И мы должны призывать к этому открыто, смело, называя вот этих преступников, высмеивать их, да, этих Полиграфовичев, которые возомнили себя великими вершителями. Медведев, да, который считает, что его слова будут вписаны там золотыми буквами там, и так далее. Таких людей не вписывают. Такие люди оказываются на дне исторической ямы. Вот куда они придут. И мы, конечно, должны всячески способствовать. И неважно, сколько лет пройдет. Здесь группа кооператива «Озеро» или КГБ, там, организация, мафия, да, если эти организации, если эти группы лиц ради обогащения и захвата власти на свой короткий промежуток времени делают все возможное для уничтожения нашей идеи, нашей воли, то мы-то на время-то мы выигрываем. В этом тактическом бою мы можем проиграть, не имея достаточного ресурсов и сил, но в стратегическом плане нас победить невозможно. Вот в чем наша сила. Нам достаточно говорить правду и все. А они-то каждый день совершают все новые и новые преступления. Вот в чем наша сила. И мы должны это доносить. И мы рано или поздно победим. И нет сомнения, что мы победим. Главное, мы не должны отчаиваться. Пока мы не признаем поражение, мы не проиграли. А те, кто признал поражение, даже в том случае проигрывает только тот, кто признает поражение. Министр обороны, так называемый, да, Хамбиев, который каким-то образом там из-за вакантности оказался на этом посту, а не за какие свои какие-нибудь заслуги. Он признался, он все, он потерял поражение. Но чеченский народ от этого же не потерял поражение, не понес поражение. Да, в моральном плане, там, в военном плане, да, мы понесли какой-то, но в долгосрочной, в общем, потеряли мы какого-то Хамбиева, даже министра обороны. Ну и что? Идея, вот что сила, а она непобедима, наша идея. Мы это должны понимать. Так, давайте я чуть-чуть перемотаю. Во, опять вы тут уже написали очень много. Антитеррор 4.2. Шейдел дэш бах инах и шариа дюч полнах да инах дабойршун үш. Ля волги еген туш юшун. Ну, хилям мегиш еген туш. Леди 1974. Слова Медведева вписаны уже, денег нет, но вы держитесь. Да, это ничтожество. Эти люди ничтожество. Великие люди, да, люди, которые реально останутся в истории как великие люди, они не продают свои идеи за деньги. Как только он продал свою идею за деньги, как он стал миллиардером, да, может его дети, внуки, правнуки останутся богатыми, где-то хапнув, где-то скрывшись, где-то как-то будут жить там, тратя свои миллиарды. Но великими они не станут. Что сделал Путин для России? Надо посмотреть. Присоединил вот такую Чечню и вот такой Крым, и отдал огромную территорию Китаю, довел до нищеты, нету ни одного достойного завода, фабрики, кроме импортных, которые понаставили. Что? Качают нефть и газ? Нету, все, газ, нефть упали в цене, будут падать, потому что новые технологии, добывается энергия уже из других источников, чем из нефти и газа. Что для России? Что? У них образование супер в мире, у них медицина супер в мире. Есть ли возможность сделать
Вот сделать рывок, про который говорит Путин, и сделать образование лучшее в мире, медицину, науку лучшую в мире в России. Нет, нет потенциала. И времени у Путина уже нет для этого. Для того, чтобы все заново это сделать. Тем более, какой ситуации сейчас находится. Это просто стопроцентная фиаско. Однозначно. Через год, через 5 лет. Это однозначная фиаско. А мы будем способствовать и наблюдать. Купим большую коробку попкорна, будем есть попкорн и смотреть, как эти преступники будут находить то, что они заслуживают. Маждада ответил Леониду. Правильно, Маждад? Так, имам Алим Султанов. Так тут с самого начала против шариата тема шла и идет. Слово в защиту ставишь и сразу всей толпой нападает. Ашуют, шудук и шариат дюч. Вот, имам, еще раз говорю, здесь никто не против, ты говорил, что мы против ислама, теперь сейчас ты говоришь против шариата, против мусульман мы говорим. Нет, мы не против ислама, ничего не говорим. Пожалуйста, давай закроем эту тему. Мы сейчас обсуждаем чуть-чуть другие темы. Для того, чтобы обсуждать религиозную тему, надо идти на религиозный канал и там обсуждать это. Так, Артышок Сталкер, Путин великий сказочник. Совершенно верно. Надо делать разные фотографии, коллажи с этим Путиным и высмеивать. И великий, непобедимый, страшный Путин. Ноль просто. Маждада. Леонид, в качестве репарации включить Сибирь в состав Чечни. Потом поговорим. Вам все равно не нужны ресурсы, ни себе, ни людям. Но нам должны. Мы должны, конечно. Да, дайте, что должны, и все. Да, согласен, Борис Борисов. Слишком много разговоров не по теме. Алекс Викинг. Аслан, ни одна арабская страна не признала Ичкерию. Тогда зачем они нам нужны, продажные за российские деньги? Да, совершенно верно. Не только не признала ни одна арабская страна. Нас, кроме Афганистана, из мусульманских стран не признал. И турецкий Кипр признал, да, который сам тоже не очень признан. И Грузия нас признала. Но надо понимать, что не только они нас не признали, в политическом плане, хотя у них огромное, сильнейшее политическое лобби и в ООН, и в других международных организациях, и там Союз арабских стран, огромное количество там, исламских организаций. Никто нас не поддерживал. Мы были внутреннее дело. Шел геноцид, мы были внутреннее дело России. И более того, не только они не поддерживают в политическом и информационном плане нас, да, открыли бы канал, там, разрешили бы на своей территории там, вещать там, какие-нибудь там, наши каналы и так далее, радио и так далее. Нет, этого не было. Финансирования, помощи не было. Американцы, между прочим, радиомаршу открыли на чеченском языке. Европейцы, например, все европейские страны приняли сотни тысяч наших беженцев. До сих пор, да, мы получили здесь образование, нас лечат, нам платят пособие и так далее. Хотя моменты возникают, к которым у нас есть претензии, мы будем их тоже высказывать. Но при всем при этом мы должны понимать, что эти страны просто отдали нас на откуп, на съедение. И у каждой страны есть свои интересы. Так, вот этого я закрою. Поэтому надо понимать, что нас продали. Ну,
продали свою совесть. Нас продать они не могут. Нас могут продать только те, кому мы принадлежим. Мы принадлежим только нашему Создателю. И продать они нас не могут. Я немного неправильно выразился. Они продали свою совесть, свои принципы. Так, имам Али Султана, я пришел в русский бунт послушать. Тут темой не пахнет. Пахнет, пахнет. Вначале мы это обсудили, мы плавно перешли. Все темы, которые я собирался обсудить, я не мог вместить в название этого ролика. И вот тоже вот эта манипуляция тоже неуместна, которую там вот этот высказывает. Так. Территория Март. Аслан, что посоветуешь людям, находящимся на территории Чечни? Какие действия и поведения должны быть характерны на сегодня? Я об этом много раз говорил и сейчас говорю. Все, кто находится на территории временно оккупированной Чеченской Республики Ичкерия, эти люди находятся в заложниках. Они могут, их задача только лишь сохранить свои жизни, сохранить свою безопасность всякими путями. Но пытаясь минимизировать контакты, помощь, вот, с оккупационной властью. Ну, конечно, не навлекая на себя беду. В случае необходимости нужно и сотрудничать, и улыбаться, и там как надо что делать. Но в душе оставаться на приверженным своим взглядам и идеалам, свободным нашим взглядам и идеалам. Что они могут сделать? Все, что они могут сделать, это копить информацию. Где кто служит, где кто находится, кто совершает преступления, кто кого убил, кто кого ограбил, всех стукачей, которые есть. Эта вся информация нам, конечно же, потребуется. И, конечно же, она у народа нашего копится, и она будет набрана. И когда установится наша свободная власть, знаете, как я бы хотел бы видеть, чтобы у нас, например, участковый, да, наподобие шерифа, чтобы он у нас был. Его выбирает народ. Вот есть населенный пункт, в этом населенном пункте люди знают, кто у них самый уважаемый. Выдвигается 2, 3, 5 кандидатур. Выбирают сами люди, выдвигают их. И потом мы голосуем за них. Все честно, без обид, все выбрали, назначили. Этот человек соблюдает закон. Это шериф. Это наш вот, блюститель порядка. Ну вот эти люди, конечно, будут собирать информацию, мы всех будем выявлять и всех будем привлекать к ответственности. На ком есть преступление против нашего государства, эти люди должны будут понести наказание. В соответствии с действующим уголовным кодексом и международным правом. Наш уголовный кодекс не должен противоречить международному праву. Мы будем наказывать этих людей. В соответствии, опять же, с законом. Никаких там огульно. Я тут разговаривал с молодыми ребятами, и они говорят, вот надо как-то начать собраться, как только что-то изменится, мы будем наказывать. У кого-то отца убили, у кого-то дядю убили, у кого-то брата убили, похитили, запытали, сам прошел через пытки. Ни в коем случае этого нельзя допускать. Мы должны выбрать власть, законодательную власть, парламент, да, выбрать президента, назначить полицию. И все, кто хочет блюсти, вершить правосудие, вершить закон, они должны влиться в эти полицию, как она будет там называться, неважно, прокуратуру, другие органы, и в соответствии с законом задерживать, приводить, судить. И вот на решение суда, вот тогда будет приводиться, решение суда будет приводиться в исполнение, да, какое бы оно ни было. В соответствии с нашим законом. Никакой самодеятельности. Любой человек, который совершит самодеятельность, только лишь потому, что вот я знаю, что он убил моего там родственника, я его должен наказать. Этот человек тоже должен будет понести наказание. Но должны быть у этого человека веские доказательства, предъявить суду, что вот да, реально это он убил. Чтобы не получилось, та сторона говорит, наш человек был не виноват, а этот его взял и убил. Конечно, мы тогда должны будем этого человека привлекать к ответственности и говорить, за что ты его убил? Давай доказывай. Если человек на самом деле не виноват, и ты не имеешь права самосудом заниматься, только после решения суда. И это должны, как бы нам тяжело не было, если мы хотим стать государством, чтобы у нас было государствообразующее мышление, мы должны свои эмоции чуть-чуть подвинуть и должны соответствовать закону. Только после этого мы сможем к чему-то прийти. Это чеченцу иногда сложно объяснить, да, но мы должны это понять. Особенно те, кто живет здесь в Европе, мы знаем, что эти люди, ну как здесь происходит, да,
Здесь строго соблюдается закон. Так, я перемотаю, без обид, ребят. Так, Рамзан Ильясович, всем спокойной ночи и всего доброго. Завтра вот рано. Кавказ будет свободным. Дай Бог, Рамзан Ильясович. Давай, спокойной ночи. Аслан, дай модерку антитеррору. Не, у меня есть модераторов, хватает, царюш. Ничего, пускай сегодня чуть-чуть модеров нету. Так, Леонид Дедур уходит в бан пожизненно. Так, Руслан Волков. Агенты ФСБ, их полезные идиоты, топят тут за исламское государство, чтобы противопоставить Чери всему миру и похоронить желание народа за свободное от России государство. Их потуги будут тщетны. Да, мула, Юрий Волков. Так, Украинец спортсмен, спокойной ночи. Спокойной ночи, украинец спортсмен. Так, да, нам уже, да, уже 1,5 часа скоро, нам тоже пора закругляться. Так, черный призрак. Ассаламу алейкум, Аслан. Аллах, да, барца, бойловой ногчи вам. Ва алейкум салам. Амин, амин. Так, Павел от Аслан полностью поддерживает тебя и твои идеи Ичкерии. Обязан стать европейским государством. Павел Отто. Благодарю вас, Павел Отто. Большое спасибо. Так, ребят. АГ. После освобождения Чечении Грозный переименуем Джахар, пока Кадыров не успел изменить на Ахмат. Чечня не должна забывать своих истинных героев. В 97 году, по-моему, или 98 году мы уже переименовали город Джахар. Он у нас так и называется, город Джахар, никак иначе. Он есть, был и будет городом Джахаром, пока на законных основаниях мы не решим его изменить заново. Поэтому, что бы там, кто бы ни называл, Ахмадом можно назвать только деревню. Это максимум, да, великий путь Ахмада Хаджи тянет только на деревню. Мы же свой путь назвали в честь столицу, в честь своего лидера, выразителя нашего мнения Джахара Дудаева. Поэтому, как бы кого ни называли, они могут этот Джахар называть и как раньше Грозным, называть его там, ну, как угодно. Ну, это ничего не изменит. خالد اصلا بوا بوي حسون بالو قزو التونيا هو بوا بيربرا Восток, юг, европейским государствам Цок Духа. Конечно, мы и есть европейское государство. Мы находимся в Европе. У тебя очень странное представление. Мы находимся географически на территории Европы. И мы по-любому будем, каким бы мы ни были бы, хоть если у нас будет там стопроцентный коммунизм, мы будем европейским государством с формой правления коммунизм. Так, Халид, по поводу работы ты меня спрашиваешь. Если ты реально как-то хочешь помочь нашему делу, пиши на e-mail. Он здесь под этим видео в описании есть. Пишите, я всегда стараюсь ответить. Так, Салман Кавказ. Ассаламу алейкум. Как ты думаешь, между Чечней, Дагестаном и Ингушетией должны быть границы? Я считаю, что не должны быть. Они должны быть открытыми. Границы, каждый хозяин должен быть в своей территории. Она должна быть обозначена, конечно же. Но никаких границ мы должны всегда жить открыто и свободно. Также и с Грузией, и с Азербайджаном мы должны быть открыты.
Черный признак. Аслам, Бартхаль Бизвай, это самое главное. Ой, Иштадукез. Черный признак. Именно к этому я и призываю. Именно нам нужен Барт. Нам нужно создать гражданское общество. Несмотря на взгляды. У тебя такие взгляды, у меня такие взгляды. Ты так видишь, он так видит. Мы должны научиться уважать себя. У нас есть враг. Других врагов нам не надо. Это фашистская Россия и КГБ. Вот эта идеология фашизма, русизма, которая на нас напала, и вот это КГБ, вот этих врагов нам более чем достаточно. Вот, да, чтобы сейчас опять вырежут без звука, скажут, что я призывал кого-то зарезать. Я уже не знаю, как тут говорит, тут вырезают про меня разные вещи делают. Весело смотреть, конечно. Ну, надо учиться как-то, чтобы как настоящие там профессионалы вести себя. Не проводить по горлу. Вот так нам хватит. Это в нашем, понимаете, по горло, сыт по горло, значит. В другом языке это может значить там убить. Поэтому, конечно, Барт, самое главное наше единство. Вай Барт, бабушон, хирабушон, вай Барт цахириш ячун. Назло врагам, не разделяйтесь, я вас прошу. Ну, если мы искренне в своих намерениях, если мы искренне готовы прощать обиды. Борис Борисов, ответь, как смотришь, если власть поменяется в Чечне, министр МВД Чери будет Минкаил Мализаев? Ну, я не знаю, Минкаил Мализаев, должно быть образование, что министр обороны должен быть, именно юридическое образование, министр МВД должен быть. Я думаю, Минкаил без работы, конечно, у нас не останется, но министр обороны должен быть человек, который специализируется в этом, кто разбирается в этом. Почему, если Микаэл там получит квалификацию, пройдет подготовку, и Микаэл может, любой человек может. Шансы есть у всех. И у тебя, и у меня, и у Микаэла. Антитеррор 2. Церь бакую хо ки чуат смуатсо. И хамиш деш волна сумбойз бо хуиг. Онах чуй хамиш деш хезихон. Ца мот бетумш. Бенца ю и болте. Антитеррор. Ты, как всегда, прав. Территория Март. Аслан, в Москве будет очередной митинг 3 августа. Есть какие прогнозы по этому поводу? Пока они не выйдут как? На смерть. Да, выходит Яшин, да, и говорит, мы сегодня будем стоять, а потом мы уйдем и вечером вернемся и опять будем стоять. Если ты вышел стоять, ты должен стоять до конца. И ночью, и днем. Ты просишь человека совершить самоубийство, например, уйти Путина. Конечно, должен стоять. Он говорит, мы без боя не сдадимся. Ну, значит, после боя он сдастся, если проиграет бой. Мы не сдадимся вообще, мы не уйдем с этой площади. Вот лозунг, который должен быть. Цель преследовал Путин и его банда, КГБ и его окружение, для того, чтобы, когда убивали людей, а главное это убийство людей. Главное это преступление, тягчайшее преступление, которое они совершали. Как по отношению к своему народу, так и по отношению к нашему народу, нашему государству, грузинскому государству, украинскому государству и другим государствам. Вот должно быть. Именно первое, что они должны говорить. А так, если выйти, так там покричать, и там, ну, этого мало, это недостаточно. Русские должны проснуться. Проснуться или нет, не уверен. Все, господа хорошие, приятно было отвечать на все ваши вопросы. Спасибо вам, что вы смотрите, спасибо, что поддерживаете, спасибо, что держитесь. У нас будет 6 августа операция по принуждению к соблюдению прав, верховенства права и справедливости. Прошу всех приехать в Страсбург 6 августа, поддержать всячески, кто машиной, кто деньгами, кто распространить информацию, говорите об этом, распространяйте. Мы будем добиваться справедливости по отношению к нашему народу, по восстановлению наших прав, которых мы очень сильно лишены. Всем вам большое спасибо. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Всем до свидания.